решила порадовать своих близких и решила заказать фондю. Но для фондю мне нужны еще и фрукты, поэтому пришлось купить и их. Можно делать различное фондю с шоколадом, с сыром, но мы решили все-таки, что мы сладкоежки, расти жопа расти, как говорится, и решили сделать с шоколадом. Шоколад просто классненько расплавился. Мы окунули наши фруктики и просто наслаждались этим божеством. Эх, у меня аж слюнки потекли. Это вообще роскошь на грани Действительно, роскошь, просто божество. Можете наслаждаться такими вкусностями каждый день. Артикул вам оставляю, обязательно заказывайте.